Всем привет! Мы с моим другом Даней, мафиозником, мафия, сделали костер на Масленицу. Ладно, он тут был большой, сейчас он такой маленький. Нет, да, костер. Да, он маленький, короче, поэтому он не считается. Мы будем делать жестче костер. Мы сейчас... Ты что, дурачок? Сейчас она улетит, все. Ладно. Вот такой у нас вечный костер вышел. Он уже так минут 5 уже. Идет стабилизация. Ладно. Ладно, будем плавно все делать. Как снимать от первого лица, ты знаешь, типа? Все. Стой, покажи, у тебя такой же чехол, как у меня. Да, я знаю, это самый хороший чехол. Угу. Ну, короче, мы сейчас пойдем. Куда пойдем? На гаражи. Нет, мы идем сейчас тебя на площадку делать цепную реакцию. А, да, цепную реакцию, да, точно. С спичками у нас просто куча коробков, 6 коробков у нас было. Ну, и есть сейчас 6, только 5, только 6 не... О! Шмок. Я не понял, что за читы. А я не понял, что вы делаете вам... Вы что? Он еще горит. Это, знаешь, его маслом полили. Да, будто маслом полили, и все. Чел, нафига ты выкинул его? Все, давай сделаем вот так вот. Все. Теперь там надо Шмок. Знаешь, Ну это да, тут можно после рукой. бомбы. Тогда, подожди, нужно подождать, пока она перестанет дымиться, не то она еще раз может загореться. Все равно я эти штаны буду стирать завтра. Да. Это моя школьная. Загорится. Не загорится все. Ну, пацан, типа... Мы не первый год делаем Это костры. как бы моя школьная форма, ну ладно. Моя тоже. Блин, чел, я надыхался. Фу. Я не Ждем. Подожди, нужно подождать. Ладно, давай. легче поссать. Да. Не надо. Я 18 плюс не умею вставлять. Ну все, она не дымится, да? Вообще не дымится. Ну на камеру она вообще почти не дымится. Вот. Она немножко... Дым есть, но на камере его нет. О, смотри, как красиво, видишь вот это? Да, но блин, на камере это не так, как в реальности. Да, в реальности. В реальности оно так более сильно туманит. Все, давай на паузу ставь.